Всем привет! Небольшая история. Мучает меня в моей замечательной машине одна такая досадная неприятность, как скрип руля. Он временами более сильнее, временами послабее. Суть в том, что он постоянный уже на протяжении 20 тысяч километров. Обращался я к дилерам, смотрели они там, помазали, сказали все, что возможно и невозможно. Будем дальше смотреть, приезжайте, если что, будем дальше разбираться. Что-то вот не поехал я, думаю, надо лезть самому, смотреть, что же там такое. А там такое, оказывается-то, не такое уж и такое серьезное. Мне тут уже и колонку говорили менять, и что только не наговорили. И машину менять, и что ты купил. В лучшем духе такого критики отечественной. Вот. А в чем, собственно, дело-то? А дело вот такой вот, как обычно, небольшой вещицы. Здесь, наверное, не видно. Вот он, болт, который до конца не закручен. Я еще его не подтягивал, но уверен, что дело в нем. Сейчас я его сниму, вот эту обшивку, затяну до конца, потому что вот когда я опустился туда целиком, голову опустил, начал дергать руль, я услышал скрип именно с этой стороны. И вот полез разбираться. Сейчас я это все дело докручу и потом послушаем, попробуем. Выкрутил болт, пробую руль. Никакого скрипа, ничего нету, то есть там немножко металл отошел от металла и трение прекратилось. По резьбе болта видно, что он как-то туговато туда заходил изначально, вот резьба даже как-то слизана. Буду посмотреть, сейчас не знаю, и помажу, может, если не пойдет, тогда метчиком прогоню резьбу внутри. И буду его ставить уже как положено на место, затягивать до конца. Вот так вот. В общем, немного повозившись, болт туда все-таки зашел. Видимо, там все-таки резьба была не на болту испорчена, а на самой гайке. Вот, тяжело зашел. Еще изнутри поставил дополнительную гаечку, чтобы не раскручивалась. И все. Проблемы нет. На этом история со скрипом закончена. Удачи!